Привет, друзья! Хотел бы с вами поделиться одной находкой. Э, У кого есть камин вот с такой вот стеклянной дверцей, он периодически сталкивается с такой проблемой, что на обратной стороне дверцы появляется такой налет. Посмотрите, как он выглядит. Вот такой вот налет, нагар. Ну, неминуемо такое происходит. И убрать его отсюда, мягко говоря, проблематично. Давайте попробуем нанести сюда средство гель для чистки духовок и посмотрим, как он с этой задачей справится. Гель для чистки духовок от Amway. Надо его сначала взболтать хорошенько. И вот здесь вот есть такая кисточка. Мы этой кисточкой это средство наносим на стекло. Ну давайте посмотрите, как это будет выглядеть. Так, берем, наносим на стекло. Так, посмотрим, как это средство сработает здесь. Меня уже предупреждали, что надо, конечно, думать про технику безопасности. В общем, да, лучше использовать это средство с перчатками. Вот. Ну, можно и так, если делать это аккуратно. Так, вот, хорошо. Нанесем и подождем 20 минут, и потом попытаемся это снять. Ну, прошло несколько минут, давайте посмотрим, как сработал наш гель для духовок на этой дверце. Так, посмотрим. Сейчас возьмем бумагу и будем стирать. Ага, лучше взять влажную губку. О, посмотрите, что творится. Вот так вот. Прекрасно. Весь этот нагар стерся. О. Так, давайте посмотрим, что у нас со стеклом, насколько оно осталось прозрачным стекло. Ну, прозрачное. Посмотрите, что здесь. Вот, здесь стекло не помутнело, прозрачное и чистое. Давайте еще раз посмотрим. Это вот очистили стекло. А это вот там, где есть нагар. Очень хорошо видно. Здесь. Здесь. Ага. Вот это вот чистое. Это нагар. Ну что, сработало. Мне кажется, это такое новое применение геля для чистки духовок. Пожалуйста, попробуйте и вы в своем хозяйстве. Этот опыт хорошо показал, что этот гель быстро и легко справляется с такой сильным нагаром. Достаточно только взболтать, нанести, подождать, а потом снять. Попробуйте.